Минулий тиждень з 20 по 26 жовтня спеціалізована медико-санітарна частина відпрацювала у звичайному режимі. Як повідомила виконуючий обов'язки начальника СМСЧ-9 Нелі Тарасєва, зберігається висока респіраторна захворюваність. Показники стосовно обласних областных выше, однако по минулим с прошлым роком по месту зрист один 1-2%. Если в прошлом году было зарегистрировано 92, допустим, за предыдущую неделю, то сейчас 162 было за неделю взрослого населения с респираторными инфекциями. Это вновь взятый. А детей 230-226. То есть незначительный рост, но он сохраняется. Но, надеемся, сейчас дети будут на каникулах, и заболеваемость немножко будет ниже. THANKS <laughs> За неделю пролечено в стационаре, выписано из стационара 167 больных, из них 28 детей. Продолжается, в общем-то, стопроцентно загруженный стационар. Это кардиология, терапия, инфекционное отделение. С укусами животным, к счастью, ни один человек не поступал. И мы, наконец-то, получили антирабическую сыворотку в полном объеме, все 135 доз. Поэтому все, кто у нас получает прививки, они могут получить их в полном объеме. Проведено 34 операции, из них больших 17. Вот. Госпитализировано в областные больницы было перевозок на третий уровень 3 человека. В основном поступает сейчас с гастроэнтерологической патологией, потому что сейчас идет сезон, поздняя осень и ранняя весна, это всегда обострение гастроэнтерологической патологии. Поэтому, кто страдает там хроническими язвами, просьба всех обратиться к врачам и получить превентивный курс лечения. Чтобы не поступать желудочно-кишечными кровотечениями. За э, этот месяц у нас, за прошлый месяц у нас э, около 5, 5 или 6 человек поступало желудочно-кишечными кровотечениями. Это говорит о том, что в принципе не вовремя леченная язва. И умерла женщина тоже, которая находилась дома, наверное, около недели с прободной язвой, но она находилась в селе, наш житель города Желтые воды, сын привез сюда, и достаточно интересное течение, когда на вскрытии увидели только эту язву, которая прободная была в поджелудочную железу, но она, видно, ну, к ней кажется, прислонялась, да, она ее закрывала, и поэтому кровотечения и не было, гемоглобин был в нормальных нормах, вот, но... К сожалению, болезнь дала свое и не смогли женщину спасти. Скорой помощью обслужено 239 вызовов по экстренной и 191 по неотложной медицинской помощи. Родов было за неделю 10, из них 8 это жители города Желтые Воды. И, к сожалению, повысилось сейчас. Мы говорили, что пошло у нас немножко повышение вирусного гепатита. У нас был всего один очаг на Карпутке на 14 в общежитии поступила семья. В Пятихатском районе идет повышение у них давно, уже на протяжении двух месяцев. И у нас тоже увеличилось количество вирусного гепатита. Поступило только за выходные три человека из разных адресов. То есть это не один какой-то семейный очаг. Поэтому э, и санстанцию мы говорили, она сегодня. Информация, к сожалению, не дает. Мы попросили, чтобы всех обратить внимание на это, потому что понятно, что инкубационный период длительно э, держится, и люди, чтобы может мало ли кто контактировал в магазинах, на улицах. Пожалуйста, кипятите воду, раз уж э, пошла заболеваемость по городу, и, конечно же, санобработка ротки, ну, и санитарно-гигиенические все требования соблюдайте в семье у нас за три дня вот Коваленко рассказывала сколько было таких неприятных случаев я сейчас с планерки и за три дня у нас зафиксировано 17 смертей по городу Желтые Воды только за три дня, это пятница, суббота, воскресенье из них пять человек это трудоспособного возраста остальные все практически 70, 85, 90 лет то есть говорит о том, что все-таки город у нас пожилой из тех, кто трудоспособный это вот одна девушка, которая с мамой выпили алкоголем. Молодой человек, который не желтоводский, он приехал, у него здесь брат, и они самотеком, сами без направления пришли в приемное отделение. Когда сделали снимки, положили в бокс, там такой тотальный туберкулез, практически одно легкое уже отсутствует, и спасти его не удалось. Вот. И наша медсестра, за которую мы боролись 58 дней, она находилась в коме, в реанимации, это Трюхан Светлана Богдановна, это медсестра детского отделения. Она была после инсульта, 58 дней находилась в коме и на трахе, трахеостоме, но, к сожалению, в субботу она у нас умерла. И смерть нашего тоже коллеги, вы хорошо его знаете, это Штанков Иван Петрович, которому 93 года. Он длительно заведовал поликлиникой, был участник боевых действий, был председателем Совета ветеранов. В общем, такой уважаемый человек в городе. На зараз у медчастины заборгованостей и заработной платы немає. А подключение централизованного опалення уже розпочалось. Ну мы тоже немножко сэкономили, мы поликлинику взрослую патанатомию под ЦСУ подключили только сегодня, немного сэкономили тепла, да, а в стационаре у нас уже все подключены, в принципе. Ні, проблем немає. медико-санітарна частина завжди безпосередньо бере участь у виборчому процесі, адже на її території розміщується одна з двох спеціальних виборчих дільниць. У нас була заявлена у нас 285 коек. Ну при опросі всіх, хто знаходився на коках, 137 чоловік, е, желали. так сказать, свой долг исполнить. Да? Все, сто процентов, все проголосовали. Вот. Из э, всех избирательных участков у нас дежурили медицинские сестры, было у нас три еще дополнительных бригады. Обращение на скорую помощь было только одно. И то не с избирательной кампании а было из штаба Ляшко. Женщине было плохо, в общем-то, не госпитализировано, просто э, были боли в сердце, повышалось давление. А так, в общем-то, выборы прошли спокойно, замечаний не было.